Ciao! Ciao! Ciao allora, a tutti! Ciao YouTube! sole in Italia in prova di Sofia. Dove è scappato? Allora, Caruso dove andiamo? Dove andiamo? Andiamo a portare il canino al parco così fa... Di... Mi, mi reggiri la camera con, con, insieme con te? Dall'altra parte. Mmm! Come siamo belli! Я говорю, какие мы красивые, Карло, или мия капелли, или комити сэмбрана. Э, мельдю для меня, сигурно. Говорит, я говорю, ah? как тебе мои волосы, он говорит, лучше моих. Карло, мы давим, ты пьешь, как ah. мия капелли. Си, си, си. Мама. Буджардо. Брешет. Он говорит, мне нравятся такие странные <laughs> вещи, это è Это Стефано. Ciao ragazzi, sono mega rap, yo yo, dente, tutti quanti, felici, contenti, lo e Он поет итальянскую музыку, сам пишет сам стихи и музыку. Сейчас видим, как всегда, выводить собаку. Потом увидимся. Мы с детьми сегодня сзади. Софья, Софийка. Так, все, мы выезжаем. Сашка, Привет, Софья. <laughs> Все, едем, короче, выводить нашу кирку, Кирочка, моя девочка маленькая такая, Ковалю, переводится как лошадь, здоровая такая, но хорошая, хорошая девочка. Там. Едем сейчас а, выводить собаку и заодно, как вы поняли уже по названию видео, я хотела бы с вами поговорить о Санремо Думиля Тредичи. 2013 per questo 2013 <susurra> Car, cosa vuoi dire di Sanremo di 2013? No, non ho seguito bene, però a me perché un discorso di musica è diventato un discorso di chiacchiere. Non ti meno. è piaciuto. Non mi è piaciuto proprio per niente. Ti già te? Sanremo guarda, io delle verità non ho nemmeno guardato. Però, però è... Вот, и еще Карло сказал, я уже не помню, что он сказал, надо его сразу переводить, он как бы... У меня как камера переключается, все хотят попасть. Девочки, у меня в шапочке, даже я сама прыгала с темы на тему. Я сегодня в шапочке, потому что я еще не обрезала волосы. А, в общем, что хотела сказать, что еще Карло сказал, что а, как бы в Италии сейчас такое положение тяжелое, хотя мы даже с ними дома разговаривали, и вот мы даже между собой сказали, что у кого были деньги, у того деньги есть, тот живет хорошо, как бы ничем не нуждается, но даже средняя семья, которая была средней семьей, она опускается на уровень ниже, Потому что, действительно, ТАССы, что переводится тасы, София, потому что ТАССы, что есть и переводится как налоги, очень высокие. Даже сегодня в программе по пятому каналу Италии, потому что их центральных всего пять, хотя из них пятерых, я смотрю, всего три. А, вот там сказали что почему вы не легализуете что значит не сделаете естественно и проституцию да то есть проститутки выйдут заработают и заплатят налоги и будет насчет этого жить потому что все равно yeah, проституции that, очень yeah. много, <laughs> и поды а, тоже телевизор проститутки. фары <laughs> Sì, che comunque è una risorsa che nel nostro paese manca, perché comunque in tutti i paesi, in tanti paesi del mondo la prostituzione l'hanno legalizzata, quindi tanto è un mestiere che non si riesce a, elevare, a levare A levare mai? Quindi tutte lo fanno, lo faranno sempre. Quindi sì, per un calorista o un, capito, un capito, vuol dire eh, entroiti per il nostro Stato regolarizzazione quindi sanità per queste donne che vengono controllate quindi seguite quindi più sicurezza meno rischio di infezioni da HIV H -H e quindi adesso ah, ah, eh, eh. se noi si occupiamo di regolarizziamo la prostituzione a primo in molti paesi la prostituzione è un eh, lavoro Все платят Окей, налоги за счет этого живет. Во-вторых, в Италии все равно это все есть и все это как бы спрятано. Он говорит, что все равно это как бы есть, все равно это как бы спрятано. Но тем не менее, он говорит, что сегодня мы по телевизору услышали, Тушит. что один из там, кандидатов, депутатов, не знаю, он сказал, что давайте легализируем, да, типа, пусть конституция будет легальна, но тем не менее мы с нее снимем как бы... Налоги, пусть все люди работают, и э, тем не менее мы можем сделать какие-то контроли медицинские э, на СПИД, на всякие болезни, э, контролировать тех, э, всех, кто работает и занимается этой болезнью. Э, этой работой, которая может привести к болезни. Господи, у меня уже вообще сегодня. Потому что когда много людей в машине, я не могу. Я О, Саша. А что? А что у тебя? Vorrei stare con una francese che mi bacia alla francese stare con una spagnola che mi bacia alla spagnola Ma che se un bacio alla spagnola che fai le domande a un uomo Chiedi alla tua fidanzata la tua relazione avanzata Mi piacciono le donne, le donne, le donne, le more e le bionde Le grasse e le tonde, top model con due bombe Ora siamo nel zoologico, diciamo где выгуливает собачек. Вот их сколько в это время. Аспекта! Vieni via, vieni via Vai, allora, vai, sono qui, sono qui Dai, raccontami Io ragazzi sono un rapper e ho cantato canto da quando Non 10 anni Rapper, rapper rapper. Da quando c'ho 10 anni canto, faccio le canzoni 10 letto, c'è paio di musica. Dai, Davai, canta, vai Potete trovarmi su MegaJazz69 Sul canale Mega Youtube megajazz Vai, Kira, Kira Corri, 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 vai Это мы сейчас находимся на самой площадке. Бонасера. Лей Ери Ависта, фестиваль Ди Я ему сказала, вы вчера видели фестиваль Ди Он говорит, нет. Перки? perché non mm -hmm. uccini, eh, tanto, oh, via. Guarda, yeah, Я вот спросила, это Почему, почему вам не нравится? Он говорит, мне не нравятся песни, которые делают сейчас. Вы что коза пенсат такой Александр Ремо, Лиани, Допонаванта, ви.

Lasciatemi, cantare, Lasciatemi cantare, cantare, con la chitarra in, in, mano. Sono la chitarra in mano. mano. Sono un italiano, un italiano, italiano vero. vero. Però vero. non è così ragazza, di nuovo vai. Lasciatemi Mi cantare, con cantare, la chitarra in mano. Piero. Un, un, italiano, un italiano, un italiano vero <ride> e poi un'altra canzoncina che sapete can, che cantava va. questa canzone? è no. Totto Cotugno per questa canzone è scritta Totto Cotugno per Cilentano e Cilentano ha rifiutato di, Cilentano. di cantare quel canzone ma perché, non perché non è, ha detto che già ma entro ma di lui ma dicevano ma che è lui ma eh, ma tutta sempre che bello. dice io, io, io <ride> и сказала, что... я сказала что эту песню, эту, эту песню cancone, это, значит песню написал для челенцану челенца отказался пить потому что уже была такая полемика что как бы он всегда говорил я я я я я я и как бы говорит, я уже не хочу пить такую, такую песню потому что если я спою еще и, и, и итальяну веру что значит итальянец настоящий говорит, от меня отвернется весь народ альтри канцоны кесопет его иди с андреем E allora, e allora io quasi, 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 quasi prendo il treno, il treno e vengo, vedi te, il, il treno freddo. dei miei pensieri e dei miei pensieri all'incontrario. <coughs> <coughs> bravi, bravissimi. Senti, secondo te, Carlo e Sanremo hanno anni passati com'era? era? proprio ah, un, un festival vero? Un festival di Sanremo, sì, infatti c'erano tanti bravi cantanti, no? Tante... Cioè, Vabbè, il canzone Bessie era Он говорит, что я ему говорю, вам чем запомнился весь этот фестиваль, ну, который был и проходил много лет назад, говорит, потому что они были честными, потому что действительно были какие-то вот люди, как индивидуалы. да. Что хотела сказать я, девочки, вы меня, пожалуйста, не осуждайте, и мальчики, и вообще весь YouTube, я хочу сказать, что я, конечно, вообще ремаст, это значит, осталось в таком сплошном останки, вообще просто, это вообще такой был для меня шок. Я сейчас так пройдусь, чтобы там не было за кадром разговоров, да. То есть не надо меня судить, это мои личные мысли, ну, как бы, скажем так, на моем канале, да. Но я вам скажу, я вот вообще фестиваль до 2013 года вообще я не поняла. Во-первых, было очень много шуток по поводу, ну, типа сексуальных шуток, да, по поводу и писюх, мужских и женских. И я знаю, что меня смотрит Маргаритка. Маргаритка, тебе привет. Я сейчас не перевожу камеру на себя, и ты сама понимаешь, что мне там на голове что попало, как бы чтобы зрителей не вводить какой-то там, скажем так, контент, я скажу больше, что ты, конечно, можешь сделать там ответ на видео, ты меня постоянно как бы там на мои вопросы отвечаешь, на мои комменты отвечаешь, у нас с тобой какой-то есть такой филинг, мы с тобой очень похожи по характеру, поэтому сделай такое же видео ответ на, может быть, как бы ты воспринимаешь Италию своего рода по-разному, этот фестиваль по-разному, и люди смогут сравнить как бы, ну вот наши мысли, да, и Кирочка меня за мной, Кирочка У -у -у. идет, и могут, могут как-то, ну вот понять где где золотая середина. Но тем не менее, я скажу, что в этом году сами ведущие на меня не воспризвели никакого впечатления. Во-первых, спящий ведущий. Я не буду называть имен, да? Там, кому надо, пороется в интернете, найдет. Ведущая тоже недалеко ушла. Ее шутки. Ну, кто-то видит в ней там какую-то там... Я смотрела программу Малахова «Субботний вечер». Там, ой, она такая смешная. Говорили Кла Кларе Там вообще, да, она вообще Клара Новиковой рядом не стояла. Хотя, конечно, сравнивать вот, ее юмор и наш русский юмор это две разные вещи. Но, тем не менее, начнем с того, что я вообще как бы не поняла вот эту вот завязку по поводу писюх. Я не говорю, что мои дети смотрят телевизор, они не интересуются Сандрем, они а в коем случае, они еще маленькие, там у них они у меня еще играются в куклы. Но вот эта вот постоянная какая-то подкалка по поводу там у кого какая и кто был, и что было, спящие эти ведущие. Даже сами итальянцы на телеканале, на пятом канале подчеркнули, что но никто этого не ожидал. Я, люди, была просто в шоке. Я понимаю, что в Италии постоянно затрагивается э, тема секса, но тем не менее Италия ⁇ поющая страна. Я уже говорила, что в Италии поют от трех, я не знаю, э, до 90 лет. И Италия ⁇ поющая страна. Э, это, у каждого есть свое мнение. И я, не, и я просто была просто вполне О, куда ты прыгаешь, ты дурачок? Вот, я была просто в полнейшем шоке вообще, услышав все вот эти вот шутки э, импровизированные по поводу там, э, я не знаю, матюков. Конечно, матюки в Италии я уже как-то в одном видео говорили, говорила, не такие, как вы, как в России. В России одним матюком можно объяснить, куда ты идешь и покупаешь хлеб, и сколько он стоит. Но меня поразило, что на итальянском телевидении поющая публика, а дети, поющие дети, смотрят этот фестиваль. В этом году это было просто, это было просто ужасно. И постоянно говорили о политике, и говорили люди о политике, и о, о том, что как бы в Италии есть этот кризис, и публика одного из комиков, который делал как бы там импровизацию по поводу О, все политики такие, политики там поскользнулись на своих соплях, и должны там они куда-то уйти, и публика его как бы не приняла, и там все орали фори, фори, типа ну, типа, уходи со сцены, да. И я скажу, что я восприняла это так, как итальянцы имеют свое мнение. Они независимо голодные или насыщенные, они все равно будут высказывать то, что они думают. Я просто была в шоке от того, что как может человек, у которого миллионы, там, виллы и, и, и за горой куча денег, вообще рассуждать на тему семей, которые как бы не могут выжить. О, это все мое. Короче, это мое мнение, вы как бы э, не берите меня строго судить. <рискотворный голос> Posso ancora ritrovare il profumo di un amore puro, puro come il tuo amor Lo sporchi tutto Io, io, io posso trovare il governo che mi fa lavorare E non mi fa stare qui a morire di fame Quindi qui nel regno del reame, nel cadrame come Поэтому не судите строго. Посмотря программу Малахова э, в субботу вечером, где они рассказывали э, все истории, вот эти вот трагические из за Албана, что у него пропала дочка, да, действительно об этом пишут и говорят. Много говорят о его второй женитьбе. Э, кстати, с второй женой они как бы развелись по слухам. И... Ой, тоже об этом можно долго говорить. Если вы хотите как-нибудь, можно даже будет сделать э, сфотку таких на... новостей, да, итальянских, я могу как бы сделать такую рубрику и рассказывать вам о том, о чем пишется в журналах. Сейчас по телевидению итальянскому очень активно обсуждается именно сан Реймо этого года. Вообще по самому сан мне с самого начала не симпатизировали ведущие. Поэтому кому надо, поищет их имена, я именно назвать не буду. Я скажу только одно, что сама ведущая Сандрема этого года высказалась нелепо об одной хореографической паре, которым дано уже ей там за 50, ему за 60, которые начали как бы там свою историю любви рассказывать еще давным-давно. И вот как бы они пришли к тому, что вот в этом возрасте как бы они хотели бы иметь ребенка и они как бы там уже а, а, не могли иметь детей в какой-то период времени и вот а, в таком возрасте они извели ребенка это неважно какой там ребенок из плодирки там и или они своим путем его завели но тем не менее она а, в своих выступлениях а, писала это как бы там в харизме такой, да, в, в такой шутке, что типа вот зачем рожать в 50, лучше приюти. Я этого не поняла, поэтому для меня сразу не было симпатикой то, что как бы она об этом вот вот даже Карло и наши друзья, и вообще по телевизору я слышала, что они говорят, что в этом году была какая-то такая вот публичита реклама политикам да? публичита как, переводится как реклама политикам, что говорили вот о политиках и, и то и все и на первый или на второй день даже был такой э, нехороший момент когда там одного из комиков просто просили уйти со сцены и он даже хотел уйти и сам ведущий говорит, ну ладно, давайте подумаем о тех, кто смотрит э, прямой эфир я уже говорила, что в Италии очень модно прямые эфиры не то, что модно, популярно э, прямые эфиры, которые начинаются с самого утра и заканчиваются вечером да хоть сниму кого-то прохожего, что попал мой кадр потому что я сегодня на себя не перевожу кадр на главе конечно рок-н-ролл дети мои вот там вот играются вот если будет видно мои дети вот и поэтому даже сами итальянцы сказали что в этом году было очень много акцента практически на политику Италии. Зачем говорить о политике людям, которые к политике не привязаны? В этом году, я смотрю, было очень много акцента на политические а, взгляды Италии, а, даже на том, что сан что публика была не подготовлена в том плане, что все уже знают, все эту тему уже переживали. И навряд ли, как бы, на этом фестивале хотели бы, как бы, об этом слышать. То есть, все хотели, как бы, отдохнуть. Я считаю, что это было неудачно, а не только я, ну, наши друзья, которые приходили, смотрели и сказали, что точно так же, как и я, они не могли выдержать вот с Андреем, они а переключая на другой канал. Это было просто невозможно. Я вообще вас всех салютирую. Что значит, передаю вам всем приветы. Мы с вами увидимся на этой неделе, когда я уже обрежу волосы и перейду в голову в порядок. Поэтому пока-пока. Я всех целую. читали. Прощаюсь.